В общем, и 12.01.20 облом с рассветом, к сожалению. Хотелось бы, конечно, солнышко, чтобы светило, но, к сожалению, нет. Доброе утро, друзья. Привет во все ваши города. И мы вас с Ашотом приветствуем на морях. Доброе утро. Вот сегодня улыбаешься, уже хорошо. Ну да, Павел Павлович глупо сказал, что надо двигаться сюда. Тогда будет. Тогда все будет. Да. А если не будешь двигаться, тогда ничего не будет. Ну, да. Ну слушай, он не капитан очевидности. Так это что? Которые прогнозы? Я понял, я фамилию знаю такую. Я про то, что, знаешь, если будете двигаться, то у вас все будет. Не будете двигаться, у вас ничего не будет. Интересно, есть те, кто не двигается, у них все будет. Ну не знаю, Юра уже, оказывается, посмотрел твой утренний репортаж, уже картину судачит. А, то есть все, он сам уже определился, да, какую картину надо делать. Да, он говорит, я ему после обеда позвонил. Ага. Такой, он мне раз уже показывает. А уже готово почти, да? Не, еще почти готово, но уже, по крайней мере, ну, краску загрунтовал, краску положил. Ага. Ну, начал рубить. Вот так вот, друзья. В скором времени, прям буквально вот-вот, уже будет картина готова. То есть он даже меня опередил. Короче, Ну, ему было, в общем, интересно тоже ждать, что там выберут, да? ну да. Значит, Я там уже к вам прорвался в сообщество. Юрий, по-моему. ну так, нет бы правильно написал Юрий Завальный. То есть, чтобы было понятно, кто пишет, и людям было бы тоже классно. Чего он Юрий? Ну, у него там собака, Юрий. Ну, я не знаю, у вас там как-то все. Непонятно. Что написано. Ага. Там же собака и адрес. В общем, вот такое. Ты, кстати, ты видел, что ветер поменялся? Едем. Юг. Чувствую. Мне кажется, что я не мерзну, на самом деле. Вообще мерзляк. Я сегодня с утра вышел, вот вчера было плюс 7, прям вот, типа, сегодня шапочку приодел и почувствовал, что прям хорошо так задувает. Вот просто направление, да, ветра поменялось. Ну и волны поменялись. Да, волны вчера были, можно сказать, по прямой к берегу приходили, а сегодня, вот, смотрите, Анапу надувает. Кстати, там переживающим людям... О, кстати, слушай, мы сколько ходим, ты понял самую фишку? Исчезла табличка, а она, оказывается, здесь вот подпирает деревья. То есть купание запрещено теперь на дюне. Я что-то хожу и думаю, что не хватает, вот, что нету. Что-то, вот, оказывается. Я сейчас обратил внимание, что не хватает как раз-таки именно ее. Да, он там может вести. О, прям вообще пробирает. В машине показывал плюс 4 градуса. Боковой шторм. Это со стороны Крыма. Но почему постоянно холод оттуда приносит, а? Там же вот Ялта, должно быть тепло все, наоборот теплая, да, погода. Получается, в Крыму тепло только, наверное, в Ялте, ну и вокруг нее немножко. Нет, Юра говорит, в Феодосии у них солнце было. То есть у нас не было, у них было. Обокрали. А? Обокрали, говорю, нас. Ну кому как, нет, без солнца лучше. Почему? Не загораешь? Прикольный. Мне под солнышком больше нравится в море купаться даже. Но цвета более ярче. Особенно рассвет и закат, когда ты видишь, как оно золотит гребешки волн. Это вообще что-то с чем-то. Так. Ну, показывает, кстати, 6,2. Жестковато. А? Сегодня прям жестковато. Смотри, по температуре воздуха 6,2. Даже примерно такая же, как и была вчера. Но вот ветер вот просто поменялся и подул холодный. Пойдем с Ашотом вместе в моря, океаны. Так, у меня есть пара приветов. Много. Надо которые передать. Так, Михаил из Москвы с днем рождения Алексея, своего друга, поздравляет. В общем, Алексей, вас с днем рождения. Вам здоровья крепкого, счастья безмерного и радости побольше. Ну и не болейте, самое главное.
пускай все у вас сбывается и получается. Так, ну и купание Ашота, так сказать, должно вас заразить позитивом на весь день. Юра, поздравляем с днем рождения дочь Киру Игонину и ее маму Елену Игонину. Вот так вот. Если действительно в один день рождения, от души прям я вас поздравляю, дочку с мамой. Кира у меня есть в друзьях тоже. Пишет мне иногда смайлики, там интересные сообщения. Тебе, Кирочка, привет, здоровья, счастья. И маме того же самого. Хотя, раз вы есть друг у друга, то здоровье и счастье у вас уже есть. Потому что именно хорошее настроение формирует и духовное состояние, и физическое, если никакие вирусы не вписываются. Вот давайте так, чтобы никакие вирусы вас не брали, вместе вы были как единое целое. Поздравляет вас ваш отец. Ему тоже хорошего настроения сегодня побольше, чтобы он сделал ваш праздник великолепным. В общем, с днем рождения вас и дай бог, чтобы вы обязательно приехали к нам на море. Ох, как там Ашота прям замывает. Ребят, прям леденющий ветер, он мне напоминает Норд-Ост. Хотя еще раз говорю, что температура воздуха, вот на самом деле, я тут не обманываю ничего, Ашот по колено купается, вынесло за волнами, а вставать не хочется под такой ветер. Температура воздуха вроде бы и не низкая, то есть вот просто ветер поменялся. Он сейчас дует вот четко с Крыма, туда вот в Тамане. Все. На этом сегодня все. Еще раз показательно, да, что зашел, встал по колено. Это вот то, о чем я говорил. Даже вот в такие волны лучше поближе держаться к берегу. Температура воздуха, воды 8,4. Руки-то прям отверзают. Прям холодно. Нет, стрёмное море. Даже не поймешь, куда тянет. То ли... То есть и боковое, да, и к берегу прибивает. Была подать чуть потеплее, я покупался. А то что-то и тянет, и холодно. Так, отлично. Я не верю, что ты это делаешь. Знаешь, я не верю, что ты это делаешь, что вот сегодня прям действительно, наверное, один из самых холодных дней, по крайней мере, в этом году. По ощущениям. Вот по температурам не скажешь, 8,4 вода, что, то есть была вот на днях холоднее. Не, я говорю, и холодно, и что-то тянет, я не могу понять, куда. Потому что сначала зашел, чувствую по ногам, что тянет туда. Ага. Нырнул, вроде к берегу несу. Волны вот так друг на друга наезжают, думаю, фу. Хотя ветер вроде постоянный, да? Угу. Но это получается на течение теплое на холодное натыкается, это на самом деле тоже очень печально. И вот когда нет стабильности, да, куда вытягивать, то есть ты... Потом лучше не купаться. Это самое опасное, потому что ты вроде бы рассчитываешь, что тебя может там, допустим, в море утянуть, а тебя наоборот в другую сторону. И вот получается, вот ты вот так стоишь, а тебя волной наоборот в другую сторону. И помогает тебе упасть. Вот такие вот вещи. Какие планы на выходной? Сегодня же какой? Сегодня выходной? Двигаться. Двигаться? Глобус То сказал, есть, Глобус, двигайся. Куда ты будешь двигаться? Я сейчас придумаю, ты знаешь. О, у меня сегодня по плану в кинотеатр с сыном. Сегодня пойдем. Да, сегодня какой-то там или мультик, или фильм. В общем, он еще прям сам сильно не определился, но куда-то в этом направлении будем двигаться. Также по поводу медуз хотел сказать. У нас везде тех связи есть. В общем, я позвонил, узнал. Говорят, сейчас море чистое, медуз не наблюдается в районе их выброса на Большом Утрище. Так что ну, ради интереса можем, в принципе, сегодня как раз с сыном съездить на погодный видеосюжет. Пишите в комментариях, хотите ли вы увидеть Большой Утрищ или нет. Тоже будет интересно вас послушать. Блин. Я сегодня домой. Я сижу дома. Вообще не представляешь, вот у меня какие ощущения, руки замерзли. Не, после воды нормально. Я же тебе говорю, пока туда идешь. Самое главное окунуться. Все, окунулся, потом уже жить можно. О, нас уже облаивают на дюнах собаки. Говорят, что это вы тут по утрам ходите, это наши дюны.
В общем, на мотоциклы бросались. Вот 2 точно вижу собаки. Сколько их там на самом деле, это большой-большой вопрос. Но это тоже опасность. Хотя говорят, что в районе ЖК Кавказ собак ну, стало меньше после того, как вот видеосюжет выпустили, рассказали о птицах и собаках. И вроде бы этот вопрос начал решаться как-то. Как думаешь, будет снег у нас в этом году еще? В феврале. В феврале? Ну или в марте, когда люди картошку посадят. По И традиции, да? мороз, да, как долбанет и как снег пойдет. И у народа картошка померзнет. Вот это да. Такое бывает, кстати, у нас очень часто. Самое обидное, не когда картошка, наверное, даже, а когда персики, фрукты теряют цветочек. Вот это вообще прям очень печальное зрелище. Так а вы сейчас уже вовсю цветет. Да ладно, Как Азори, да? вот Фотку так вот. скинуть надо. Скинь мне фотку. Интересно. То Она есть, еще 31-го того года. вот так вот. Друзья, всем доброго, бодрого утра и до свидания. Да.